Ну, это он считается как Днепр, как 650, ну, да? Головки с ними. Сейчас. Блять, все много. Нормально. Тут вот интересные вещи я увидел. Вот здесь вот. Как тросик спидометра идет, интересно. А, да это тормозом. А, ну да. С тормоза. Ну, блин, ну Уралец по-другому. И на Днепре даже по-другому. Да, я тоже никогда не видел так. Это что тут? А это вот натягивать, да? Я... Точно. А если вот сюда это поставить, датчик давления? Да, бля, я уж хочу, чтобы это все В оригинале был, да? Ну, конечно. Вещь. Что, заведем? Давай заведем. О, первачи, а? Как четко работает. Нихера себе. Вообще. Ни дыма, ничего. Бля, четко как работает везде. Даже дымка нету. Да, прикольно. А свеч не пробовал выкручивать? Чернеет, да? Да, прикольный аппарат. Они были А, вот это, да?
Ладно, Белуши. А какого у тебя года? 70-го. 70-го года. Темнее. Наверное, не увижу. Сейчас. О. 70-го года. Ага. Да уж таких уже мало осталось. Я вообще не видел. Я не видел. Вот я первый раз увидел.